Мы приветствуем вас, дорогие наши друзья, любовью и миром Господа нашего Иисуса Христа. Вновь мы собрались, чтобы изучать самую драгоценную весть праведности по вере Христа. Продолжаем изучать книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда, и мы помолимся. Благодарим Тебя, Господи, за это чудное время, за эту благодать, когда мы можем сидеть у ног Твоих. Благодарим, что вывел нас в Твой чудный свет, и сейчас одеваешь нас в одежды праведности Твоей. Спасибо Тебе за эту весть, спасибо за эти книги, спасибо за переводы, и спасибо за Духа Святого, который ведет, открывает, наполняет нас, дает нам понимание, запечатлевает, и пусть это Слово будет живым в нас. Благодарим Тебя за Твое служение нам. Веди сейчас его, а нам дай в духе маленьких детей, в кротости и смирении сидеть у ног Твоих и учиться. Благодарность Тебе, Боже, за Твою любовь. Молитва наша во имя Иисуса. Аминь. Итак, стук в дверь. Сегодня наша тема – неосознанная вина библейской истории. Мы вчера очень хорошо разбирали глубину, что значит «не знаешь», откуда это пришло и как можно избавиться от этого состояния «не знаешь». Все, кто желает, переслушайте или перечитайте. Ну а сегодня мы пойдем дальше. Итак, неосознанная вина библейской истории. О наличии неосознанной, подавленной вины говорится в Библии везде. Первое. Ярким примером самообмана в отношении неосознанных мотивов было, как упомянуто выше, распятие самого Христа. Иудейские руководители глубоко, искренне верили, что для самого существования всего народа, в кавычках, требуется смерть Иисуса. Каиафа сказал: лучше нам, чтобы один человек умер за людей, нежели чтобы весь народ погиб. Сие же он сказал не от себя. Иоанна 11, 50, 51. Эти люди отлично знали, что распинают невинного. Они не знали того, что выражают неосознанную вражду против Бога, погребенную под поверхностью в их плотских человеческих сердцах. Их слова и поступки были вызваны неизвестной силой внутри них. Та же проблема есть у всех у нас. Вот это вот вчера мы разбирали, да, вот эта вражда против Бога. Вот эта вражда, и эта вражда ведет нас к мотивам, которые... То есть мы вроде делаем хорошо для церкви, или хорошо для братьев, или хорошо там для людей, но мотивы абсолютно другие. И вот здесь мы видим, мотив был, чтобы народ остался целый, да, вот у Каиафа. Вернее, желание, да, его высказывает он как бы всему. Лучше ему умереть, чтобы сохранить народ наш. Лучше, чтобы один человек умер, нежели чтобы весь народ погиб. Вот что он сказал, да? Как бы, чтобы сохранить народ. Но мотив был совершенно другой. Мотив был убить Бога. И, ну вот как говорится здесь, что мы вроде служим Богу, да, мы вроде в церкви там пытаемся что-то сделать, но мотивы у нас другие. И это как раз-таки все идет от вражды,
которую мы имеем. Эта молитва Христа за врагов касалась всего мира. Она распространялась на каждого грешника, который жил когда-либо до или после нее. От начала мира до конца времен на всех лежит вина за распятие Сына Божьего. То есть мы все распяли нашего Господа. Мы все виновны в Его смерти. И вот эта вражда против Бога, она убивает Бога, что и произошло. Поэтому Сын Божий и говорил, молил Отца: прости, ибо не ведают, что делают. Вот оно, неведение или незнание того, чего они делают. Неосознанное вот это состояние. Павел согласен с тем, что грех распятия Христа был неосознанным. Если бы познали, то не распяли бы Господа славы. 1 Коринфянам 2:8. Павел говорит. Как и в случае с иудейскими руководителями, сегодняшнее человечество не сознает этой вины. Но их грех – это и наш грех. По той простой причине, что все мы являемся частью человечества. Все мы – члены тела. 1 Коринфянам 12:12. Давайте не забывать, что мы все еще находимся в мире, где Иисус, Сын Божий, был отвергнут и распят, на котором все еще лежит вина пренебрежения Христом и предпочтения разбойника, непорочному агнцу Божьему. Весь мир сегодня обвиняется в намеренном отвержении и убийстве Сына Божия. Я хотела бы вот это подчеркнуть. Еще раз хочу прочитать. Так. Мы все еще находимся в мире, где Иисус, Сын Божий, был отвергнут и распят, на котором все еще лежит вина пренебрежения Христом и предпочтение разбойника непорочному агнцу Божьему. Весь мир сегодня обвиняется в намеренном отвержении и убийстве Сына Божьего. Фактически мы все преступники. Мы все убили Сына Божьего. Мы убийцы. Все классы и секты, в которых проявляется тот же дух зависти, ненависти, предубежденности и неверия, что и в тех, кто предал смерти Сына Божия, поступили бы так же, если бы им представилась та возможность, что и евреям эпохи Христа. Они носили бы в себе тот же дух, который требовал смерти Сына Божьего. Свидетельство для проповедников, 38 страница. Если мы отказываемся от этой ясно очерченной истины, можно смело переводить часы назад для другого поколения. Духовная гордыня избегает этого откровения. Невозможно, я никогда бы так не поступил, может настаивать кто-то. Однако именно так и думали в своей гордыне те, кто отверг начало громкого клича. Review and Herald 11 апреля 1893 года. Но мы знаем цитаты, что как раз таки Елена Вайт писала, что, отвергая весть праведности Христа, народ Божий отказался от громкого клича, отказался от позднего дождя, отказался одеться в одежды праведности Христа, фактически отказался от пришествия Христа.
несмотря на то, что называют себя адвентистами. И вот здесь вот нам очень хорошо сказано, если мы отказываемся от этой ясно очерченной истины, то есть что в нас дух, который требует смерти Христа, мы этим духом живем, можно смело переводить часы назад для другого поколения. И выше мы с вами читали, что поколение за поколением приходят, умирают, идут в гробы, лежат в этих гробах, и другое поколение опять умирает, все лежат в гробах, да, а Христос так и не приходит. И вот он как бы говорит, ну вот, пожалуйста, другое поколение, пока вы не осознаете вообще, что творится внутри вас. Духовная гордыня избегает этого откровения. Духовная гордыня избегает этого откровения. Невозможно. Я никогда бы так не поступил, может настаивать кто-то. Однако именно так и думали в своей гордыне те, кто отверг начало громкого клича. Окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира так, что ее, наконец, смогут увидеть все. Когда мир объединится для истребления народа Божьего, по последнему указу это неосознанное злое умонастроение станет полностью явным. Святой Дух больше не будет его сдерживать. И ненависть к народу Божьему будет в действительности ненавистью ко Христу, свежим и полным проявлением той же неосознанной ненависти, что была явлена на Голгофе. И весь мир становится открыто виновным перед Богом. Римлянам 3:19. Я хочу это подчеркнуть. И вот здесь давайте мы немножко поразбираемся. Значит, о чем говорила Елена Вайт в цитате после отвержения вести в Миннеаполисе? Она говорила, что они изгнали Христа. Она говорила, что сам Христос был там, присутствовал там. Но они его изгнали. Сам Дух Святой присутствовал там. И, естественно, сатана со своими ангелами были на этой конференции. Они отказываясь от вести праведность по вере, они отказались от Христа. Они его изгнали. Точно так же, как сделал народ Божий во времена Христа, когда они его распяли. И то же самое произойдет в конце. Горстка, народ Божий, который будет исполнять заповеди Божьи и сохранять веру Христа, которые облачатся в одежды праведности Христа, на которых будет печать Божья, они будут полностью представлять Христа, это будут представителями Христа. Да? И вот поэтому мы читаем, вот эта вот ненависть, которая проявилась, когда распяли Христа, ненависть, которая проявилась на Генеральной конференции в Миннеаполисе, вот здесь вот это будет ненависть, которая развернется во всем мире просто. И это будет опять-таки ненависть к народу Божьему, как к представителям Христа. И мы читаем, да, ненависть к народу Божьему будет в действительности ненависти ко Христу, свежим и полным проявлением той же неосознанной ненависти, что была явлена на Голгофе. И весь мир становится открыто виновным перед Богом. Вот из того, что мы прочитали, у кого есть что добавить? И вы знаете, что самое интересное? Ведь что нам пишет Дух пророчества, что первыми гонителями будут те, с кем мы сидели на одной скамейке в церкви. Будут те, кто
прекрасно знает Слово Божье и Писание. Что самое интересное, это какой-то нонсенс. Есть у кого что добавить? Пожалуйста, Анатолий. Ну да, это самое. И вот те, которые отвергают теперь эту весть, они же восстанут против этой вести, и тогда, когда она будет проповедоваться в силе позднего дождя. Они восстанут, так же, как восстали против вести в Миннеаполисе, так и теперь. Те, которые отвергают эту весть, они восстанут против нее, значит, против народа и против Христа. Вот. Поэтому, да, мы сидим вместе на одних скамейках, одни принимают, одни интересуются, а вторые нет. И вот они будут гонителями. Спасибо. Спасибо, Анатолий. И у нас еще рука. Пожалуйста, Ольга. Всех приветствую. Да, Андрей же вот в этом семинаре, вот я слушала недавно, вот он говорит, что многие, большинство отойдут. И говорит, вот, допустим, вот 100 человек у вас, допустим, там в молитвенном кружке молимся, том же все это, да, и 99 отойдут, и, допустим, говорит, я остаюсь один. Вот. 9 придут меня гнать. Вот, то есть, да, это большинство отойдут в последнее время. Вот, спасибо. Да, спасибо, Оля. Болезненная истина, открываемая в послании верного свидетеля ангелу Лаодикийской церкви, состоит в том, что вина, родственная этой, является сегодня нашим настоящим грехом. И это задерживает поздний дождь. Под поверхностью лежат плотские помышления, которые суть вражда против Бога. Вот на прошлом занятии мы с вами хорошо разбирали вот эту вражду, которая в нас сидит, и которую мы не осознаем, извините. А вражда – это есть убийство Бога, то есть мы враждуем. И вот это Бог хочет показать, поэтому Он говорит, не знаешь. Он хочет нам это открыть и привести нас к покаянию всех. У нас руки. Валечка, пожалуйста. Ну, я хотела сказать, что это уже сейчас происходит частично, да, вот это вот гонение, нападки. Ну, вот даже у нас пример с нашим братом Андреем, за что его исключили, за что? За истину ведь, за весть, то, что он истину проповедует. И ведь везде вот даже смотришь там в комментариях, вот нападки на кого? Кто весь сейчас звучит весь, звучит предостережение. Это Вальтер Вайс, это Дэвид Гейс, это и Энрикес, и вот и там же и наш Андрей. И вот что вот они просто какие-то там, я не знаю, представленные, ну, врагами истины. То есть все извращено. А почему извращено? Да потому что вот как мы сейчас и читаем, вот эта вражда, а вражда – это плотский ум, это отвержение Христа. Но у нас же столько примеров в Библии, когда Никодим, учитель Израилев, пришел к Христу, да, и что он ему сказал? Надобно тебе родиться свыше. То есть он не имел Христа, он не имел веру, он жил своим таким же плотским умом, пока он не обратился, пока он не признал Христа своим Господом, не позволил ему управлять разумом. Вот она вражда. Вражда ведь идет между дьяволом и сатаной за наш разум. Кому подчинен наш разум? Вот эта вражда, она будет постоянно. И кому мы подчиняемся, кому мы подчинили себя? Или Богу, или дьявол нами управляет. Спасибо. Спасибо. Так, где мы с вами остановились? Да, и это задерживает поздний дождь.
Под поверхностью лежат плотские помышления, которые суть вражда против Бога. Десятилетиями эта неосознанная вражда против Бога мешает нашим наилучшим стараниям ускорить пришествие Христа, пришествие Господа. Совершенно ясно, что только изглаживание грехов, совершаемое в день искупления, может очистить этот более глубокий уровень неведомого греха, то есть неосознанного греха. Вот, кстати, именно то, что совершает сейчас Христос во святом святых небесного святилища. Он хочет показать нам вот этот неведомый грех, вот эту вражду с Богом и искоренить. Когда это совершится, мы сможем лучше понять смысл таинственного выражения «окончательное искупление». Видите, окончательного искупления еще не произошло. Или мы не понимаем еще, что значит окончательное искупление, потому что вот этого изглаживания грехов еще не произошло. А изглаживание грехов – это изглаживание, это в Данииле, да, написано? Изглаживание всякого греха из подсознания, из внутренностей, изглаживание, вытащить всякую вот эту вот вражду, которая там у нас сидит. Ни один магический процесс не сделает этого. Грехи, неведомые нам сейчас, будут полностью доведены до нашего сознания. Вот чего хочет Господь. Вот. По-другому Он не может их изгладить, и не может произойти окончательного искупления. Смотрите, грехи, неведомые нам сейчас, будут полностью доведены до нашего сознания, и мы тотчас же в них раскаемся. Но этого не может произойти, если Бог о бок с увеличивающимся осознанием нашего греха не будет еще более изобиловать. Еще более изобиловать. Римлянам 5:20 – осознание того, что в действительности значит благодать. Отсюда необходимость более ясного понимания Евангелия, чем было у нас когда-либо в прошлом. Праведности по вере. И Евангелие, да, это и есть, как мы вот тут читаем, это и есть праведность по вере. Евангелие – это и есть вечный Божий завет. То есть нам нужно настолько углубиться в эту весть, настолько изучать, понимать эту весть, которая была дана нам, и как Бог ее называет, самая драгоценная весть для народа Божьего. Вот она для нас. Она именно для нас. Бог дал ему ее нам. Она для нас драгоценная, и мы должны ее день и ночь просто грызть, вникать, изучать, облекаться, позволять Богу работать нашим сердцем, чтобы это слово, оно делало свою работу в нас. Насколько это важно. Пожалуйста, у нас рука. Да-да, Я говори. хотела цитату зачитать в отношении вот этой вражды как раз у Джонса. Мы узнаем, что в этом мире две силы враждуют между собой. Одна от сатаны является враждой против Бога, вторая от Бога является враждой против сатаны. И в связи с действием этих двух противоборствующих сил существует также и две тайны. Тайна Божья и тайна Божья, тайна благочестия и тайна беззакония, то есть тайна сатаны. Вражда с сатаной, безусловно, заключается в праведности Божьей. Сказав: «И вражду положу между тобой и между женой», Бог разрушил абсолютную власть сатаны над волей человека и снова освободил последнего для того, чтобы он мог выбирать, какой власти подчиниться, какому царю и какому миру он будет служить. И в этом мире Бог разрушил абсолютную власть сатаны и дал человеку возможность выбора. Спасибо. Спасибо. Аминь.
дал человеку возможность выбора. Бог дал нам этот выбор. Слава Ему. Еще раз, потому что это важно, давайте глубоко это все изучим. Грехи, неведомые нам сейчас, будут полностью доведены до нашего сознания. Аминь. И мы тотчас же в них раскаемся. Но этого не может произойти, если Бог о бок с увеличивающимся осознанием нашего греха не будет еще более изобиловать осознание того, что в действительности значит благодать. Знаете, мы можем покаяться только тогда, то есть когда мы вот осознаем этот грех, это для нас это будет шок, это страх просто. Это будет что-то такое, что просто нас повергнет. Так вот, поэтому нам нужно знать, что благодать изобилует больше над этим грехом. И вот это нам нужно осознать, чтобы действительно покаяться. По-другому мы не сможем просто покаяться. И для этого нам нужно изучать Евангелие, вот как тут написано, праведность по вере, для того, чтобы в действительности вот поверить Слову Божьему, поверить в то, что благодать преизобилует над этим грехом. Над тем, что Бог нам открывает, вытаскивая из нашего подсознания, доводит до нашего сознания. Мы просто в шоке от того, что у нас там, вот от этой вражды против Бога. Мы в шоке от того, что этот грех, который сидит в нас, он убивает Бога. Но осознание того, что благодать Его преизобилует, вот это дает нам покаяние, осознание характера Божьего, Его любви. Отсюда необходимость более ясного понимания Евангелия. Вот для чего мы должны изучать Евангелие. Вот для чего эту благую, радостную весть мы должны для нас изучать. Чем было, когда у нас либо в прошлом праведности по вере. И у нас 2 руки. Пожалуйста, Анатолий. Так вот видите, что написано. Осознание того, что в действительности, что в действительности значит благодать. Мы не понимаем полностью саму благодать. Мы не знаем, не осознали ее, что это значит благодать. Поэтому Господь и не открывает нам наши грехи, которые повергли бы нас в прах. Он сейчас нам открывает благодать, вот должна идти впереди. Он открывает нам сейчас благодать в этой вести. Вот. В этой вести он открывает свою благодать. Вот. Поэтому, если мы осознаем, поймем, что такое благодать Божья, увидим ее в действии, в Божьих делах, тогда Господь начнет открывать нам наши грехи. Раньше никак. Мы можем понимать, знать, что вот, да, благодать преизобилует, но саму благодать мы не понимаем. Саму благодать мы не понимаем. Вот вопрос, что. Спасибо. Да, то есть мы еще не знаем характера Божьего, мы еще не приняли в полной мере Его любви. Мы еще не облеклись в одежды праведности Его. Вот мы еще, как это, знаете, как дети, которые в песочнице вот играют, детки, да, и вот еще не понимают, как, где мы читали, невеста сидит в песочнице и играется. Жених ее ждет, жених готов, жених приготовил для нее одежду уже свадебную, да, а невеста все еще как ребенок играется в песочнице. Вот это состояние неосознания, непонимания любви жениха и ожидания жениха принять невесту в свои объятия, невесту в свои объятия. Вот такое какое-то, вот такое состояние у народа. Да, не приняли любовь, благодать, не приняли одежду. Не знаем его Евангелия фактически до конца.
Да, Валечка, пожалуйста. Но радостная вещь заключается в том, что вот у Бога хватает терпения. И вот то, что Он положил эту вражду в Эдеме, да, еще в Эдемском саду, вражду, то есть способность выбирать, какому господину служить. Ведь и без этой вражды бы ни один бы человек не спасся. Если Бог не дал бы вот эту вражду, то есть человеку способность сделать выбор, понимать в какой-то степени, где добро, где зло, и делать выбор в пользу добра, пользу Бога, пользу Христа. А то, что вот, да, вот это вот, конечно, мы еще не готовы, но радостная весть в том, что Бог ведь нас приготовит. Мы не можем сами приготовиться. Мы только подчиняемся, покоряемся, позволяем, не мешаем Ему это делать. Но Он-то делает, вот мы, каждый здесь вот присутствующий может это сказать о себе, что Бог делает. Бог совершает эту работу очищения в нас. Да, когда-то мы выйдем из этой песочницы. Выйдем. Это Бог только знает, когда. Но ведь так Слово говорит, что начатое доброе дело в нас завершит до славного конца. Вот страшнее тем людям, которые вообще противятся, но совершенно противятся, отвергают эту благодать, отвергают Христа, надеясь на свои силы, на себя, на свои добрые дела. Вот это уже, да, страшнее, но опять-таки и даже про этих людей мы с вами не можем на них крест ставить, только Бог знает. Вот. Поэтому для нас радостная весть это звучит, и нас не должно это печалить. Все у Бога под контролем, мы в Его руках, если мы действительно всем сердцем этого желаем. Спасибо. Спасибо, спасибо, Валя. То, что он завершит, это то, что его работа. Это да и аминь. То, что он, как Христос сказал, Отец мой до сих пор творит. Конечно, он нас творит, он новые создания себе творит. Новое творение он нас творит, пересотворяет. То, что это его работа, и он приготовит нас, это да и аминь. Так проблема же в том, что мы не поддаемся, мы же об этом сейчас читаем. Он же давно уже хочет прийти. Он же давно, у него все готово. Невеста никак не поддается ему. Невеста не поддается. При полном исцелении вражды искупленные совершат полное действие или становится окончательным. Извините. При полном исцелении вражды искупленные совершает искупление совершает полное действие или становится окончательным. По сути, это окончательное примирение. То есть, смотрите, во Христе мы уже примирены с Ним и приняты им. Во Христе мы все это имеем, мы уже посажены на небесах, да? Но народ Божий должен пройти путь Христов. Народ Божий должен облечься в одежды праведности Христа. Народ Божий должен иметь ум Христа. То есть вот эта вражда должна быть удалена. И произойдет только после того, как удалена вражда, происходит полное искупление. Тогда действие становится окончательным, и вот тогда, как написано, да, изглаживание, вот тогда окончательное примирение. Уже окончательное примирение нас, как бы во Христе, да и аминь, это объективный факт Евангелия, а теперь субъективно с народом Божьим, с каждым будет окончательное примирение. То есть те, кто позволит Христу полностью отразиться в них. Вот получается так, правда же? Вот почему он хочет народ Божий как мягкая глина, податливую. А так как податливая глина, а так как Христос еще не пришел, значит, мы еще не поддались Ему, значит, у нас еще это вражда. И Он-то давным-давно готов. Но мы противимся. Вот в чем проблема. Церковь противится, невеста противится. Ей почему-то хорошо здесь, в этом грешном мире,
не знаем по какой причине, ей не очень хочется встретить своего. У нее еще вражда со своим женихом. Получается так. И отсюда вот это послание к Ладикии. Именно отсюда послание к Ладикии, которое мы, в принципе, изучаем с вами в этой книге. У кого что есть сказать? Давайте пойдем дальше. Следующее. Значит, мы с вами здесь изучили, повторили, то есть ярким примером самообмана в отношении неосознанных мотивов было, как упомянуто выше, распятие самого Христа. Это мы изучаем неосознанная вина в библейской истории. Первое, да, изучили. Второе, переходим ко второму. Задолго до Голгофы Иисус указывал на неосознанный грех своих врагов. Потому говорю им притчами, что они, видя, не видят, и слыша, не слышат, и не разумеют. И сбывается над ними пророчество Иисаии, которое говорит: слухом услышите и не уразумеете, и глазами смотреть будете и не увидите. Греческое йода – сознавать, ибо огрубело сердце людей сих, и ушами с трудом слышат, и глаза свои сомкнули, да не увидят глазами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и да не обратятся, чтобы я исцелил их. Матфея 13, с 13 по 15. А вот посмотрите, насколько Христос знает нас, насколько Он знает наше состояние, насколько Он знает, что в нас сидит вот этот неосознанный грех и к чему ведет этот грех. То есть Он внутренность нашу наизусть знает. Так поэтому только Он и может нам помочь, да? Марк добавляет вместо последней фразы: «Да не обратятся, и прощены будут им грехи». Марка 4:12. Таким образом, показано, что не знают йода они своих грехов. Бог доводит грех до сознания посредством Святого Духа. Вот для чего нам дан представитель. И он, придя, обличит или осудит мир о грехе и о правде и о суде. Иоанна 16:8. Невозможно простить такой грех, пока Святой Дух не откроет его нашему сознанию. Поэтому не может быть автоматической очистки нашей ленты нажатием волшебной кнопки «Господи, прости мне все мои грехи», без того, чтобы эти грехи были осознаны. Знаете, вот в православии есть там, по-моему, такой день прощения, да, у всех просят грехи. Да и, в принципе, у нас тоже бывает. Ты прости мне, если я там тебе что-то такое сделал, да? Да и Богу тоже. Прости мне все грехи мои, да? Как бы такая вот... Перед вечерей особо это происходит часто, да? Да, такое общее, такое все общее там. Ну, я даже не знаю, что я тебе там сделал. Вообще я как бы... Но если что-то там и сделал, ты меня прости. Вот это вот абсолютно, абсолютно никак не идет с Божьей истиной. Мы должны осознать грех и просить прощения именно осознавая грех. Но в нашем случае это вражда. Это внутренне сидит вражда против Бога. Невозможно простить такой грех, пока Святой Дух не откроет его нашему сознанию, да? Мы здесь были.
Так, Алонсо Джонс. Алонсо Джонс, один из тех, кого Господь призвал для передачи сообщения своему народу о начале позднего дождя в 1888 году, подчеркивал, что грехи, погребенные в человеческом сердце, должны быть нами осознаны перед тем, как они смогут быть изглажены. Так. Еще раз, да? Это Бог говорит через него, что грехи должны быть нами осознаны перед тем, как они смогут быть изглажены. Добрая весть состоит в том, что Господь сделает свое дело, если мы позволим Ему. Цитата. Так вот, некоторые из находящихся здесь братьев сделали это. Они пришли сюда свободными. Но Дух Божий показал нечто такое, чего они никогда не видели. Дух Божий пошел глубже, чем когда бы то ни было раньше, и открыл то, что они никогда раньше не видели. И затем, вместо того, чтобы возблагодарить Господа за то, что это было так, и прекратить все это зло, они начали впадать в уныние. Если Господь открыл нам такие грехи, о которых мы никогда раньше не задумывались, это только показывает, что Он проникает в глубины и в конце концов достигнет дна. И когда Он найдет последнюю нечистоту, последнее, что не согласуется с Его волей, и откроет это, и покажет это нам, и мы скажем: «Я предпочитаю этому Господа», тогда дело будет закончено. И печать Бога живого может быть поставлена на этом характере собрания. Аминь. Ну, это его речь, его проповедь на генеральной конференции. Я не знаю, какой год, может, Валя знает. Вот там ниже написано 1893 год. Да, сейчас будет дальше будем продолжать читать. Просто хочу подчеркнуть, потому что это важно. Идем дальше. Это благословенное дело освящения. Вот видите, это дело освящения. И мы знаем, что это дело освящения идет в нас. Если бы Господь забрал наши грехи без нашего знания об этом, что пользы было бы в этом для нас? Это просто сделало бы нас машинами. Он не предлагает делать это. Следовательно, Он хочет, чтобы мы с вами знали, когда уходят наши грехи, чтобы мы знали, когда приходит Его праведность. Мы имеем Его именно тогда, когда поддаемся Ему. Бюллетень Генеральной конференции, 1893 год, страница 404. Вот это весть, вот это Божьи слова к нам. То есть, видите, что он делает? Забирая от нас эти грехи, а забрать он их не может просто так, он должен нам их показать, мы должны их осознать, мы должны покаяться, и тогда только он забирает. А что он взамен дает? Он дает свою праведность. Вот каким образом готовится народ Божий, да? Да, Валечка, пожалуйста. Ну, я хотела только добавить, что вот это действительно не должно нас огорчать. И вот чем отличается человек, в котором Дух Святой, сердце открыто для влияния Духа Святого, то есть такой человек не будет стрелки переводить. Он не будет говорить: я не виноват, это вот тот меня так привел к такому состоянию, это вот он виноват, это другой виноват. Он будет говорить Господу: да, Господи, да, это грех, я вот, может, не знала, что вот во мне такой именно грех. Бог показывает, и это для нас радостная весть. И когда мы признаем этот грех, говорим: да, Господи, я Тебя выбираю, а не грех, вот тогда действительно эта праведность нам меняется. И таким образом это и происходит ведь процесс нашего очищения. И это не должно нас печалить.
Потому что когда мы действительно, мы все грешные, и когда Бог нам это показывает, то, что мы сами не в состоянии увидеть себя, а Он знает все глубины нашего греха, нашего порока, и вытаскивает вот оттуда. И мы только за это Его можем благодарить. Спасибо. Спасибо, да, аминь. Это как врач, который открывает нам диагноз и говорит, что у вас такая-такая болезнь. Мы же не будем его ругать за это. Мы его благодарим и теперь знаем, что у нас, и теперь знаем, как лечить. То же самое, когда Бог показывает наши грехи, внутренности наши. Благодарность, потому что после этого Он дает нам покаяние, и когда мы каемся искренне, да, Он забирает у нас этот грех. В связи с этим можно взглянуть на такие слова Эллен Уайт. Божий закон достигает чувств и побуждений, а также внешних поступков. Извините. Он открывает тайны сердечные, озаряя светом погребенное во мраке. Вот это, вы знаете, погребенное во мраке, вот это наши тайные, неосознанные грехи, которые там глубоко сидят и о которых мы не знаем. Бог знает каждое помышление, каждую цель, каждый замысел, каждое побуждение. В небесных книгах записаны грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность. Понимаем, да? Насколько Бог нас знает. То есть, если бы Он нас поставил в какую-то ситуацию, мы еще этот грех не совершили. Он у нас внутри сидит. Мы о нем даже не знаем. И мы даже не знаем, что мы сможем такой грех совершить. Мы думаем, что мы вообще-то хорошие, белые, пушистые. Но в небесных книгах этот... Да что ж такое? Этот грех уже записан. И если бы вот ситуация была такая, Бог поставил бы в эту ситуацию, этот грех бы из нас полез. Видите, в небесных книгах записаны грехи, которые были бы совершены нами, да, если бы на это была возможность. У Бога есть полная фотография характера каждого человека. И эту фотографию Он сравнивает со своим законом. Он открывает человеку те пороки, которые портят ему жизнь, и призывает его покаяться в них и отвратиться от греха. Библейский комментарий номер 5, страница 1085. Погребенное во мраке – это определенно не те известные грехи, что сознательно скрываются от других. Сказано, что это грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность. Следовательно, это не те грехи, которые были совершены. Это цели и побуждения, погребенные глубоко в сердце. Как может произойти окончательное изглаживание грехов, если эти вещи никогда не доходили до сознания? Именно этих вещей касается Ладикийское послание. И поэтому оно закончится громким кличем третьего ангела, когда будет понято и с радостью принято, чего и желает Господь. Аминь. Посмотрите, насколько глубоко сейчас нам Господь объясняет послание к ладикийцам. Насколько это глубже и насколько это мощнее и сильнее того, что мы думаем. Мы читаем послание к ладикийцам, да, как-то так вот. И почему-то думаем, что это вот как не к нам. А это к нам, непосредственно к каждому. Слава Богу! Слава Господу за эти уроки, за эту глубину и за эти истины, которые Он нам открывает. У кого что есть прочитать, сказать, добавить. Я вот это тоже отмечу, потому что это важно.
Ну вот поэтому Господь и говорит, да, и не знаешь. Мы даже не знаем, что не знаем. Мы же думаем, что мы все знаем. А вот, оказывается, мы даже не знаем, поэтому всегда Господу: Господи, мы не знаем. Мы не знаем себя, мы не знаем, что я не знаю, что там во мне еще такое сидит. Показывай, открывай вот эту глазную мазь, давай каждый день, ведь без глазной мази, без Духа Святого мы не можем ничего видеть, признавать не можем свои грехи. Слава Богу, что Он нам эту работу Он производит над нами, над нашими сердцами. Спасибо. Да, аминь, слава Богу, слава Богу. Тем более, что глазная мазь нам дана, вот это духовное видение, да, вот этот Дух Святой, который проникает в глубину и показывает нам, нас самих. Потому что вот обращение идет лично к каждому из нас. Не к кому-то там, понимаете? Лично к каждому из нас. Мы один организм, мы одно тело, мы одна церковь. Мы, конечно, должны молиться за руководство, за генеральную конференцию. Мы братья и сестры все. Но непосредственно понимать, что это идет к нам. Бог желает нам открыть наш неосознанный грех. И пусть Он делает эту работу. Давайте мы здесь с вами остановимся. Я хочу попросить, если у кого есть, кстати, если у кого есть что-то добавить, может быть, вопросы есть, пожалуйста. А кто желает помолиться, поблагодарить Господа, то можно тоже это сделать сейчас. Наш любящий, наш милосердный, наш добрый и долготерпеливый Бог, мы благодарны Тебе, что Ты сейчас с такой любовью открывал нам эти истины, открываешь нам наше состояние, открываешь нам все глубже и глубже свидетельство верного свидетеля, послание к Ладикийской церкви. Спасибо Тебе, что открываешь нам наши внутренности. Спасибо, что хочешь, Господи, из подсознания вывести в сознание все наши вот эти тайные грехи. Спасибо за работу Духа Святого. Спасибо за то, что Он с такой любовью трудится над нами, открывая нам самих себя, наши внутренности. Господи, дай нам понимать Твою благодать. Дай нам понимать, что какой бы грех Ты нам ни показал, каким бы он ужасным не был, каким бы он страшным не был, что Твоя благодать, она всегда преизобилует. И дай нам с благодарностью каяться, понимая, что Ты забираешь этот грех, понимая, что Ты изглаживаешь его, и взамен даешь нам Твою праведность. Дай нам принять эту Твою любовь, дай принять Твою праведность, дай благодарить за все. Спасибо Тебе, Господи, за Твою любовь. Открывай нам и дальше Твой характер. Потому что именно знание характера Твоего, знание любви Твоей проведет Божий народ через все испытания. Спасибо, что слышишь нашу молитву. Молитва наша во имя Господа нашего Иисуса Христа, во имя благословенное. Аминь. Аминь.